Сегодня мы проснулись в Ментоне. Этот влог я посвящу нашей регате Лазурного берега от организаторов Sea-Nation, которые организуют наши регаты АФР. Первую гонку этой регаты можно посмотреть в отдельном блоге, предыдущем, потому что это было слишком долго, 30 часов. Все остальное я надеюсь упихнуть в этот влог. Наши гонки и места, в которые мы приходим. Сегодня проснулись пораньше, чтобы погулять по Ментоне до гонки, если она сегодня будет. Есть шанс, что сегодня гонки не будет, потому что нет ветра, и мы просто на моторах пойдем на якорную стоянку в Каннах, рядом с Каннами. Что нас тоже радует, потому что после предыдущей гонки длиной в 30 часов хочется немножко отдохнуть. Немножечко, так чуточку. Le vent sur un voile et en mer on saisit jette l'instant Côte d'Azur devant nous. L'horizon nous attend, le vent file dans nos voiles liberté à bord, nos cœurs battent en temps d'or. Prêts pour l'aventure, vivre l'océan. La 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 la. Смотрите на этот штиль. Это означает, что гонки сегодня не будет. Ее отменили, поэтому мы сейчас будем сниматься с нашей парковки и на моторе 5 часов идти в Канны. Там у нас будет якорная стоянка. Я надеюсь, мы сможем вырваться в город, как-то вот доплывем на тузике, на чем-то до города. В общем, контента гоночного сегодня не предполагается. Ну все, пока-пока. Не надо было это писать. Вот он, Монако, снова появился на горизонте. Мы вчера туда катали. Сережа, как тебе Монако? Можно один день погулять, но больше там делать особо нечего. Да, мы посмотрели на это казино, Монте-Карло казино. Сережа, вам дадут да? В общем, Спасибо. Настя сходила там в туалет, и больше там было делать нечего. Все, но со стороны выглядит неплохо, хотя вот эти вот высотки, мне кажется, все портят. Ну, в общем, теперь можем говорить, видели мы ваш Монако. На носу обнаружено какое-то тело. Возможно, это будет расследование дела об убийстве. Но, между тем, мы подходим к нашей якорной стоянке возле Канн. И возможно, Канны на сегодня отменяются, потому что, кажется, паром, который может нас довести от стоянки до города, заканчивает ходить через час. В общем, здесь якорная стоянка, и на ней есть пицца, вот эта лодка с пиццей. Можно самим доплыть, можно заказать, и тебе придет лодочка резиновая с доставкой. А вот и торговцы мороженым. Вот это бизнес, конечно, здесь. Мы все ищем место, куда бросить якорь. Сказали, водоросли не бросать, а здесь все водоросли, вот кроме вот этих вот голубых маленьких кусочков. Так, с этой стороны у нас называется тузик. Так называют вот эту вот резиновую лодку. Что будет дальше, пока мне непонятно. Видимо, купаться и поплывем от этой лодочки на вот эти острова. Этот и вот... Или этот. Так, мы уже на берегу. Остров Сент-Маргарет, возможно, Святая Маргарита, не знаю.
А может, Маргарет все-таки? Тут очень красивые камушки. Такая округлая галька. Так, карта этого острова. Мы где-то... А, вот мы здесь, наверное. А, не, или нет? Где-то мы вот в этой части. Да. Тут Куда? вот есть форт, но он, кстати, сейчас закрывается уже, мы не успеем. Как всегда, мы опоздали на все. Ну ладно. Тут, в принципе, симпатичные дорожки, эвкалиптовый лес. Ну, конечно, не остров томящегося сердца в Приморье, но что-то. Лазурный берег. Так, тут на острове форт. Он уже закрыт. Но, видимо, закрыта только касса. И теперь можно зайти бесплатно. Сейчас мы посмотрим, что тут. Тут прям какой-то городок. Вон там играют дети. Много детей. Откуда они здесь взялись? Может, здесь люди живут вообще? Очень интересные ступеньки. Вид на Канны. Красиво. Вот так выглядит форт снаружи. Так, вот, мы заказали пиццу и поки, и она к нам идет. Доставка. Карбонара. Et bonsoir. And tomorrow, Saint-Tropez, no? Yeah. Saint-Raphaël. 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 Et voilà, une carbonara. Merci beaucoup. Smile. Сережа, как пицца? Ничего себе, круто. Молодец. Нормально? Вот это вот карбонара называется. А у меня поки, в котором нет риса. Ну это ладно. Там есть чуть-чуть кино. Но это стоило 22 евро. Все, идем в Канны. Ждите нас, Канны. Ну что я могу сказать? Мой влог наконец-то в Каннах. Снимается, а не показывается. По красной дорожке я не пойду, но тем не менее, может быть, все впереди. В чем я сомневаюсь. Но дворец вообще не впечатляет, какая-то уродина. Пойдем посмотрим город. Там должно быть все лучше. По крайней мере, здесь есть крепость. Как и ожидалось, пока что открыты только пекарни. То есть я не могу поесть. Но на рынке я купила горох. Мне теперь ничего не важно. У меня есть горох. Я могу наслаждаться жизнью. Посмотрите, вот так во Франции относятся к багетам. Matin calme sur la mer, voile blanche au vent. Le soleil se lève, douce promesse d'argent. Les vagues chantent des secrets qu'on refrain. Как только приплыли сюда, пришли на пароме, увидели какую-то башню на горе. Вот мы теперь к ней карабкаемся. Prends d'arrêt ce matin vers l'aventure jusqu'au bout. Sous les Нашли видовую. de la Côte d'Azur, la mer murmure, l'aventure murmure. Dans nos cœurs, la liberté pure. Людей из Израиля сразу видно. Мы только на рынке видим ягоды, такие, боже мой, ягода, срочно брать. У нас половина команды из Украины, и они такие, ягода, подумаешь. Такие, срочно, это же красная смородина. Нет, это крыжовник. Ура, горох. В общем, да, малина даже, вот все. Нужно все, потому что ягоды в Израиле дефицит, ее мало, она редко и очень дорого. Так, мы приплыли на лодочке, а вон Сережа плывет самостоятельно, впервые так далеко. Я надеюсь, он доплывет. Как его закрыть?
Сережа герой. Чуть не сдох. О, Сережа молодец. Это испытание для меня. Ну все, Кирилл. тренировка засчитана. Мы перед стартом нашей первой нормальной гонки. Я надеюсь, не в 31 час, как предыдущий. Пойдем, кажется, в Сан-Тропе. Но я не уверена. Опять. Уже старт, мы еще не стартовали. Фаул! Вот ты набивай. Я набиваю фаул с такси, Леша. Помнишь, что на этой... Да, Леша, я знаю, что я делаю в плане веревок лучше тебя. Молодец. Молодец. В общем, идем в Санта-Лючию. Ветер пока что есть. Если он будет такой же, около 3 часов, 4. А если он пропадет, мы можем прийти когда угодно. Но вон там пока что мы видим наших конкурентов. На первой гонке мы не видели никого. Так что это вселяет надежду. Мы вообще, может быть, победим. Почему-то упал, я не понял. То есть я понимаю, почему ветер вот оттуда, от этих лодок. Я не хочу от них уйти. Если у него будет время, правда, поесть. Что ты его сложишь? Напряженная борьба и обед. Вай, вай, вай. Угу. Ну, я думаю, помочь. А тем временем обед. И неважно, это гонка. Я тебе отдельно, Марь, картошку сварила. Я думаю, недолго. Вперед на воду, вдруг порывы, я сейчас не успеваю следить. А ветра нет. Пойди какое-то время. Ветра нет. Ну, ничего нового.
Мы идем последними. При этом многие, кто снялись из гонки, мы держимся до конца. Мы дойдем своим ходом. И вроде как седьмыми. Что, в принципе, тоже нормально. Из 13. Айом-йом ледет, айом-йом ледет. Айом-йом ледет. Леваря и Лёша. Да, у нас тут в 12 двойной день рождения случился. Но мы все еще идем до финиша. Но уже осталось минут 10. Алексей Юлев, это финиш. Это финиш. Сегодня с утра мы в Марине Санта-Лучия. Мы пришли сюда вчера уже за полночь. Как всегда, последними, но не на последнем месте, на 7-м. У нас талант. Минутка отзывов о французских общественных душевых. Не знаю, может быть, не всех общественных, а только в маринах, куда мы заходим. Но это что-то. Просто не знаю, более неудобных душев и непродуманных невозможно. Сегодня там даже не было мусорки, вообще ничего. Даже не было никаких перегородок. То есть у тебя торчит душ, а рядом висит твоя одежда. И можешь обувь стоять. Если у тебя нет тапочек, то у тебя нет возможности не намочить это все. Ладно, пока что мы идем гулять в старый город Сан-Рафаэля. Sur la mer azur, au vent des voiliers, parfois la vie est dure, mais toujours on sourit. Les vagues qui nous bercent, ces rêves qu'on poursuit, ont que des tempêtes, des amitiés tissées. Où sont les vrais amis dans... В общем, в Сан-Рафаэле делать нечего. Какие цветы, а? Отличный дождь! Начинаем нашу третью гонку. Выходим из Сан-Рафаэля и идем в Сан-Тропе. Я назову эту гонку Сан-Саныч. Редкие кадры. Капитан ест апельсин. Это не редкость. Но за его спиной внезапно много конкурентов. И они не впереди. Хорошо, идем. Кто хочет апельсин? В общем, гонка почти закончилась незаметно. Мы одним галсом прошли всю дистанцию. Она не очень длинная и просто по прямой. Скоро финиш. Ветер появился. Да. Надеюсь, у нас сегодня не последнее место. Потому что за нами очень много лодок. Нас обходят. Но эта лодка побольше нас. Поэтому да не сильно считается. Она может быть быстрее. Курсом
Напряженный финиш. Кто-то обходит нас, кто-то обходим мы. Если вы слышите, вообще видите. Вот эти эмоции. Есть! Есть! Она убирает, кстати. Финиш! Никто не слышит, да? Становимся, вернее, ищем себе местечко для якорной стоянки. За нами пришло такси до Сан-Тропе. Уютное. Да, нормально, удобно. Отлично. Едем. Сережа, как тебе наше такси? Отлично. Лучше тузика. Да. Но так много лучше тузика, что просто не описать. С комфортом. Sous les étoiles de la côte d'Azur, la mer murmure, l'aventure murmure. Вот так выглядит лодочка. И, скорее всего, обратно мы также поедем с шиком. Ну, а мы в Сан-Тропе. Мы пока что только в Марине. Сейчас посмотрим, что здесь происходит. Ну, выглядит уже с моря красиво. Ну-ка. Неплохо. Так, обзор уличных сидушек. Удобно? Удобно. Красиво? Красиво. Ну и к тебе идет. Интересные машины тут. Мне вот это вот нравится. Цвет как надо. Еще машины. И не одна. Ну, красиво. Впечатляюще. Ну что же, мы уже куда-то карабкаемся. А карабкаемся мы на порт. Оу. Мы доковыляли до форта. Вход 4 евро. Вокруг неплохо. Sur la mer azur, au vent des voiliers, parfois la vie est dure, mais toujours on sourit. Так, а эти пушки мы сможем забрать? Тут удобные ручки. Тяжело. Ну, в принципе, палить можно прямо отсюда. Нужно только прицел настроить. L'océan est aimant, navigue, navigue, sous le ciel étoilé, côte d'Azur, rêve aventurier, navigue, navigue, la liberté trouvée, au large, l'espérance, tout est à aimer. Les pêcheurs racontent des légendes du large sur cette mer immense où notre histoire s'érige. Les chants des matelots résonnent dans les ports. Мы вышли. Вышли. Так, подожди, я не буду заходить опять. Не попадемся в эту ловушку. Давай сначала посмотрим на вид. А вид тут есть. С этого форта открывается вид на нашу парусную стоянку. Вот тут вот мы зашвартовались. Вернее, встали на якорь. Как тебе креп? Самый вкусный креп. Мы взяли с сахаром и лимонным соком. Интересная форма двери. Мы предполагаем, что это под лодку вырезали. Ну, или кто-то сильно растолстел и не мог пройти в районе бедер через эту дверь. Как бы все в жизни случается, я могу понять.
matin calme sur la mer, voile blanche au vent. Le soleil se lève, douce promesse d'argent. Les vagues chantent des secrets qu'au refrain. Les souvenirs se mêlent, dansent au gré des vagabonds. Elles chantent de mille éclats, rire clair et doux. Point d'arrêt ce matin vers l'aventure jusqu'au bout. Sous les étoiles de la côte d'Azur, la mer murmure, l'aventure murmure. Dans nos cœurs, la liberté pure. Voilier en quête, horizon futur. Capitaine intrépide guida la belle équipe. Rivage embrumé, sauvage et magique. Les mouettes sont des guides, chants mystiques, chants d'épée. La brise nous porte, destination enchantée. La carte d'un trésor caché, doré sous la mer. Les espoirs des marins brillent de mille éclairs. Sous les étoiles de la côte d'Azur, la mer murmure, l'aventure murmure. Dans nos cœurs, la liberté pure. Voilier en quête. 6:30 утра. Мы уже на моторе идем к месту старта. Сегодня у нас длинная гонка, но за полночь она не закончится, потому что уже в 6 вечера нужно сдавать нашу яхту обратно в чартерную. Поэтому сколько успеем пройти, столько успеем. Надеюсь, всю гонку мы успеем пройти. Стартуем в 7 и идем. Будет длинный переход, я надеюсь, будет ветер. Пока все сонные. Видите это напряжение на Сережином лице и на моем? Это значит, что гонка началась. Мы мчим. Мы мчим. И сколько у нас узлов? У нас 2,5. 2,5 узла. В общем, мы сказали, что если скорость не достигнет 5, в среднем 5-4 узлов через 1,5 часа, гонка отменяется. Так что вот, пока мы гоняемся. Вот так вот, очень быстро. Варю сбивает ветром просто. Видите, там корабли. Это наши конкуренты, и они как бы впереди нас. Но мы, как всегда, идем своим путем. Вместе еще с вон тем вот. Как в первых 2 гонках. Идем своим путем и выиграем за счет того, что остальные снимаются. Ну, ничего, посмотрим. Последняя гонка. Может быть, в этот раз нам повезет с нашей тактикой. Пока наш капитан ест морковку и читает журналы для взрослых моряков, мы на полных парах обходим вон тех ребят. Посмотрите. Команда занята делом. Усиленно читает полезную информацию в интернете. Я пополняю себе тариф. Пополняет тарифы, чтобы читать секреты в интернете. Ищет секретный ветер. Вот секреты нашего успеха. А вон там солнце. Напряженная гонка длится уже час. Матросы в изнемождении. Слышите этот мотор? Гонка отменена. Значит, у нас 4 место. Сережа, ты рад? Да. Все, можно праздновать. Не выглядит особо. Очень рад. Он просто хочет спать. Слишком напряженная была гонка. Только засыпать начал. Гонка-то закончилась, но даже на моторе идти еще около 6 часов. Так что делает ненужный матрос на палубе? Он идет спать. Пойду-ка почитаю, посплю. Смотрите, кто у нас за штурвалом. Сережа, как тебе это место? Я уже 1 буй обрулил. О! Ну вообще. Идем на закрытие регаты и награждение победителей. Мы набрали столько же баллов, сколько 3-е место, но были немножко и хуже, поэтому мы на 4-м. Призов не будет. Но ничего, это тоже результат.
Все, церемония закрытия регаты и награждения закончены. У меня, конечно, есть медалька, но мне она досталась по знакомству. У нас все-таки 4 место, хоть по баллам и 3, поэтому вот мы отхватили себе медальки 3 места, оставшиеся. Но, считаю, мы тоже хорошо проехали. По крайней мере, мы не сдались ни в одной гонке. То есть мы ни разу не снялись. Мы дошли до конца. Мы пропрыгали 31 час первую гонку. Так что регата прошла успешно, я считаю. Можно возвращаться в обычную жизнь. И как-то так. В общем, на этом влог заканчиваю. Подписывайтесь. Увидимся в следующих влогах или еще чем-нибудь. Так, а рыба тут есть?